Приветствуем! Сегодня наша беседа у камина с Александром Серафимовичем Калашниковым. Здравствуйте, уважаемые пензенцы. Александр Серафимович, наверное, в общем-то, его представлять не надо для тех, кто живет в Пензе, потому что все прекрасно знают, что это почетный гражданин города Пенза, заслуженный строитель Российской Федерации, человек, который 12 лет возглавлял городскую администрацию и сделал очень много добрых дел. Человек, который участвовал в строительстве БАМа, много лет посвятил этому и поставил там себе рукотворные памятники, рукотворные. 3 поселка, да, 3 поселка построили пензяки под его руководством. Александр Серафимович, а вы видите вот судьбу? Ну, в общем-то, судьбу надо делать самому. О, это говорит Судьбу строитель. делает человек сам. А почему я вас спрашиваю об этом? Потому что в вашей жизни очень много совпадений каких-то удивительных и достаточно часто повторяющихся. Ну вот, например, ваш день рождения и день рождения БАМа, то есть начало строительства этой знаменательной стройки Байкало-Амурской магистрали. В один день такое совпадение. 8 июля. Значит, 8 июля будет 50 лет начала строительства Байкало-Амурской магистрали. В этом году. В этом году. И день рождения у Калашникова Александра Серафимовича, 8 Вот июля. так вот. И Александр Серафимович разрывается. То ли ему праздновать день рождения в Пензе, то ли ехать на БАМ, где его будут поздравлять и чествовать. Какое вы примете решение в этом Пока году? еще не знаю. Александр Серафимович, но вообще бамовцы – это ведь целое сообщество. Это достаточно много людей. Я очень многих знаю, кто был на БАМе. А для пензяков что такое БАМ? Говорим БАМ, подразумеваем Калашников. И все вас помнят, все вас знают. Но это не удивительно. Удивительно то, что вы, по-моему, всех помните и знаете. Вот у меня тетка была на БАМе, она была совершенно простым человеком, но работала там вот, по-моему, кладовщицей. И она всегда шла к вам за помощью. Было пару раз, когда у нее просто критически, и вы всегда помогали. И вы ее узнавали на улице, говорили ей: «Здравствуй, Зоя». А я говорила: «Зоя, ну ты же никто, можно сказать. Как это? Как это? Что это за сообщество? Как там было? Расскажите». Ну, во-первых, значит, строительно-монтажный поезд «Пензастройбам», который был создан в 1978 году, в основном состоял из пензенцев. Ясно дело. Все строители БАМа, пензенского поезда, были в основном пензенцы. Здесь готовились кадры, и потом они добровольно, по желанию, приходили, оформлялись и уезжали на строительство станции Амгунь на БАМ. Ведь я тоже чуть с вами не уехала. Я работала в «Молодом ленинце». И как вот было все просто. Все же советское время вот так много плюсов и минусов имело, да? Но была какая-то простота. Сейчас попробуй вот к начальнику достучись. Там стеной станет пресс-центр, охранники. А тогда, Александр Серафимович, я кому-то сказала, он говорит: да иди Калашникова, найди в жилстрое. Я пошла и нашла вас, вышли по коридору. И вот слушайте дальше. Я подошла к вам и говорю: я хочу, вот я журналист, поехать. А вы говорите: да, конечно, завтра приходи на Пензу первую с вещами и поедем. Я говорю: как завтра? Он: завтра отправляется наш поезд. Но я не смогла собраться за одну ночь. Вот, ну как там было без меня, расскажите. Ну, вообще-то сформировался поезд, значит, было, значит, где-то порядка 40 вагонов с материалами, с техникой. Было 3 пассажирских вагона, где ехали первые строители БАМа, станции Амгунь. Ну, сформировали, все расселили, погрузились в вагон. И с Пензы первой был митинг большой. Нас проводили в добрый путь. А вы приехали, вы первый раз были в этих краях? Какая же там красота, я вот смотрела видео, боже мой, вы вот увидели всю эту красоту. Ну, я на БАМе был, до этого не был, но я был на Дальнем Востоке. Я после окончания института молодым лейтенантом служил в Приморском крае, в Хабаровском крае. В общем-то, мне места те были знакомы. Ну, красиво там, красиво. Ну, там были, конечно, красивые места, это тайга, это сопки. Там вот кедровые орехи, которые сегодня продают в магазины, какие там были, они были вот такой величины, эти кедровые орехи. Но и трудностей ведь было очень много, да, потому что и я просто удивляюсь, и грязь, и снег, и тяжесть. Но мы, когда мы Как вы все это преодолевали-то? Значит, мы ехали целых 2 недели.
Ну, понятно. далеко. Нас в Комсомольск-на-Амуре нас встретили, митинг тоже. И потом мы двинулись дальше на запад, на станцию Амгунь. Приехали, технику разгрузили, складировали, материал остались пока в вагонах, стали сразу устанавливать вагончики, строить временное жилье, детсад, значит, общежитие, столовую, овощехранилище, котельную, баню, пекарню. Все это было у нас свое. То есть сначала условия создавали для Создали строителей, для а потом себя, уже прокладывали линию, условия да? для строителей. Вы знаете, меня что поразило, когда вот я изучала вот даты вашей жизни, что это ведь так долго длилось, вы там были 9 лет. 10. 10 лет! То есть вы там прям, мне что-то казалось, ну построили и быстро Нет, уехали. ну как? А и вы с семьей там были? Вот вы сказали, детские сады строили. Значит, меня уговорили и предложили поехать сначала на 3 года. Но получилось так, что мы построили станцию Амгунь. Вышло постановление ЦК КПСС Совет Минск, нам еще построить станцию Миунчик и станцию Февральск. Вот и мы с Амгуни в декабре месяце двинулись опять ближе к дому на запад. Да уж, намного ближе. Сформировали тоже в поезд, значит, поставили вагончики на платформы, подключили вагончик к электростанции, чтобы была электроэнергия в этих вагончиках. Также были установлены, значит, сделали отопление электрическое, ну и чтобы отопление и электрическим работало, и топилось в печке дровами. Мы ехали туда целую неделю, эти 700 километров. Ну это ведь такой холод был, что вы замерзали, вот, скажите. Ну, в общем-то, не сказать, чтобы морозы доходили до минус 55 градусов. Ой. И люди работали в этом? И мы работали, стройка не останавливалась ни на секунду, ни на минуту. Ну да, были перекуры, и были время для того, чтобы народ спустился, пошел в вагончики, погрелись, и опять на производство. Нет, это все-таки героическая страница в жизни страны. Но что я хочу сказать, что вот нас потом, всех строителей СМП «Пензастройбам» наградили медали правительственной за строительство Байкало-Амурской магистрали. Еще бы, 10 И мы лет. туда приехали с супругой, был сын, потом у нас там родилась дочь Света, там на БАМе, и у нее написано место рождения Комсомольск-на-Амуре. Здорово. А ваша жена, вот декабристка, получается, поехала за вами в такие дали, в такой холод. Да, можно сказать, декабриста рискнула, бросила квартиру благоустроенную здесь, в Пензе, и поехала вместе со мной на строительство БАМа. Как зовут эту героическую Алла женщину? Валерьевна. Алла Валерьевна, это удивительно. Вот не зря говорят, что за спиной любого успешного мужчины стоит тыл крепкий, жена, дети. Тылы у меня всегда были крепкие. Это точно. И вот БАМ-то сыграл, наверное, все-таки очень большую роль в том, что по приезде вы, немножко поработав в Тресте жилстрой, или как-то уже компания жилстрой тогда называлась. Нет, он назывался Трест жилстрой. Я там, потом, когда с БАМ вернулся, был замуправляющего Треста жилстрой, главный инженер Треста, а потом был управляющий Треста жилстрой. И вас выдвинули на такую ответственную должность глава администрации, наверное, тогда называлась, тогда еще глава не было администрации мэрии, города Пензы. Александр Серафимович, вот вы рекордсмен, наверное, нет, вы на втором месте по продолжительности нахождения на этом посту. На первом месте, наверное, Щербаков. Он был 19 лет председателем исполкома. Что приравнивалось, да, вот к той должности? А я был 12 лет. А вы были 12 лет. И что интересно, вам хочу сказать, за всю историю мэрства меня дважды всенародно избирал народ. Да, и я знаю эту историю, и я помню выборы. Но я помню, знаете, выборы уже вот под 2000 год, потому что вашим соперником был Ощеолов, и у него был такой лозунг: «В новый век с новым мэром». Но не получилось. И в новый век вступили вы с нашим прекрасным городом. Эти 12 лет, в самое трудное время, это же 90-е годы, разруха. Как вы справлялись? Ну, что в общем-то, были тяжелые годы. Очень, я вот помню. одно только хочу вам рассказать.
когда я вступил на должность главы города Пензы, у меня было 1200 выданных ордеров. Людям ордера выдали, а раньше как было? Котлован, Бесплатное жилье. котлован, да, котлован начали копать, ордера выдают. Блок один положили, уже ордера выдают. И таких ордеров было 1200. И вот я за года, наверное, за 4 все эти ордера отоварил. Каким образом? Достроил все начатые дома, и люди получили жилье. Это удивительно, но ведь не было же тогда же вообще финансовая система Ну, там страны, по-моему. много, да, но то, вот что приходилось вертеться. 1200 ордеров народ получили благоустроенные квартиры и въехали в новое жилье. Александр Серафимович, я знаете, как хорошо помню об этом времени, что когда в Пензе, при вас, это было только при вас, когда в Пензе рождались тройни, Да. это всегда был праздник. Значит, в мою бытность, когда я руководил городом Пенза, родились 3 тройни. И всем тройням я дал трехкомнатные квартиры. Вот я про это говорю, это было так удивительно. И не только квартира, я помню, какой-то был прям ритуал. Встречали, чествовали этих мамочек, папочек. И специально, по-моему, прям торжественно в Дзержинском. И вы всегда присутствовали и встречали. Это удивительная история. Это ведь так здорово, рождаются люди. Но это же удивительный момент. Удивительно. Что когда у семьи рождается тройня. А для меня удивительный момент, что вот глава администрации города вот так относится, потому что это... И мы писали, журналисты, мы бежали к этим тройням, мы про них писали, новоселье справляли, фотографировали, и это было удивительно. А вот еще о жилье я вспомнила потрясающий тоже для нас, журналистов, момент, связанный с вами, с жильем. Я работаю в «Пензенской правде», Ильяна Кожанкова, наверное, помните такую прекрасную журналистку, пишет про парня, который в Чечне получил ранение, стал инвалидом и был прикован к постели, а жил в какой-то конурке. И мы накануне, значит, Ильяна такой материал написала, и мы прям говорим, мы пойдем хлопотать, просить, чтобы ему, значит, дали квартиру. Выходит газета, я прихожу на работу, и раздается звонок, я поднимаю трубку и слышу ваш голос, и вы говорите: дайте мне адрес этого парня, мы обязательно поможем ему жильем. Это вот первый раз в жизни. Действительно всегда приходилось выбивать. Когда мэр позвонил. Таким людям надо давать. И я дал тогда этому парню квартиру. А вы помните эту историю? Помню. Да? Надо же. Александр Серафимович, ну вот этот дар доброты. Вот я разговаривала недавно с одной женщиной, она, рядовой гражданин, не начальник, не работала с вами. Она говорит: вот Калашников, он такой простой, он такой добрый, он как Ленин. Я не знаю, насколько это для вас комплимент, не знаю, каким был Ленин, но рисовали его именно таким. И это вот как, знаете, вот дороже медали, да, вот такая оценка из народа. Кстати, вы родились в селе Ленина, да? Да, село Ленина, Пензенского района, Пензенской области, это вот под Пензой. Вот вам еще одно да. совпадение, вот судьба. Родился в селении и прожил жизнь. А вот эта доброта, она у вас врожденная, или вы как-то вот себя воспитывали в этом плане? Наверное, с детства. С детства я всегда любил своих друзей, с кем на улицу гонялись, с кем на лыжах катались, со всех гор катались. Ездили в лес, нам было... По 11 лет мы за 2 километра зимой ездили в лес кататься на лыжах, потому что там были хорошие горы. Все ясно. Может быть, родители вот как-то вас... Да кто тогда кого воспитывал? Росли в советское время, правда? И воспитывали только своим примером. Кем были ваши родители? Мы вас восхваляем, но ведь надо же вспомнить. Они были, значит, служащие. Мама работала в школе, папа работал в совхозе Пензенский, начинал там работать. Удивительно, что вот вы, где бы вы ни работали, вы оставляете о себе не только память как созидатель, потому что вы, конечно, хозяйственник, и вы мощный хозяйственник, и в эти 90-е годы продержать город на каком-то уровне, не сдаться и социальную сферу сохранить. Кстати, я вот недавно разговаривала... Я скажу, почему я не сдавался и не сдался. Потому что жители города Пензы всегда были за меня. Понятно, голосовали. И до сих пор они за вас, во всяком случае, большинство. Я разговаривала с Марыновым Александром Ивановичем.
И он, это же газета «Наша Пенза», Да, Александр Иванович возглавляет, а учредителем газеты «Наша Пенза» Городская администрация. была городская администрация. И даже газету вы умудрились спасти. Вот Александр Иванович так и сказал. Калашников спас нашу газету, потому что сложилось такое время в 90-е годы, бумаги нет, денег у газет нет, разрушались газеты. И он говорит, я пришел к Александру Серафимовичу и говорю, нет бумаги, и наверное, мы встанем. И что? Конечно, вы нашли какие-то средства, и наша Пенза получила 2 вагона бумаги. И вот что интересно, почему он, говорит, спасли? Александр Иванович говорит, это у нас образовался такой жирок, и мы, говорит, на этом жирке, запас, жили, говорит, несколько лет. А еще, Александр Серафимович, мне как журналисту это очень дорого. Маринов сказал, что Александр Серафимович, будучи учредителем, никогда не лез в газету. И когда ругали газету и пытались давить на нее, он все брал на себя. То есть вы брали на себя. Это тоже черта вашего характера, не давить на людей. А как это, быть руководителем и не давить? Людей надо любить, людей надо уважать, уметь слушать людей и выполнять их и пожелания, и их просьбы. Вы знаете, это так важно. Это мой принцип работы был. Чиновники, они, конечно, тоже меняются. И вот интерес к простому человеку, который всегда у вас был и есть, я вижу, и по сегодняшним вашим поступкам, это вот сейчас редкость. Я недавно подошла к одной чиновнице на мероприятии, попросила, говорю, помогите, пожалуйста, там связано было с фестивалем, который проводится в Пензе, пользуется такой популярностью, были сложности. И что я услышала в ответ Александра Серафимовича, она говорит, я говорю, к вам придет инициатор этого фестиваля, помогите. Она говорит, я ей помогу, а потом ко мне толпы будут ходить. Нет, я ее тоже понимаю. Когда толпы, это как вы с толпами справлялись? Ведь шли ж толпы. В общем, приезжаю на работу, работаю мэром города, подъезжаю, смотрю, стоит очень много людей. Толпа. Я не стал так грубо говорить. Словами этой чиновницы. Да, я выхожу, со всеми здороваюсь. И что? Достаю ручку, подхожу к парапету и начинаю подписывать все их пожелания, с просьбами они ко мне подошли. Прямо на улице? Заявление. Прямо на улице. И притом все писал всегда положительно. Но так я с народом В смысле, все решали, все вопросы? Да, потом повторно не приходили. Александр Серафимович, а вот еще интересная тема. Все-таки каждый человек стремится оставить о себе память. И, кстати, Маринов мне рассказал. И в одном из интервью он говорит, я спрашиваю Александра Серафимовича, а какую память вы о себе оставите? Памятник. А вы знаете, как ответили? Может быть, вы сейчас вспомните. Да вы все помните, у вас память, кстати, прекрасная. А, говорит, Александр Серафимович говорит, да мне не надо никаких памятников. Я думаю, что для меня будет памятником то, что я сохранил культуру города Пенза в это смутное, тяжелое время. Действительно, в это смутное, тяжелое время дворцы культуры все остались в городской собственности. Творческие коллективы все остались, развивались. Хор Гришина должен был уже все, возможно, закрывали. Приходит ко мне Петр Михайлович Лощинин, начальник управления культуры города Пенза. Александр Сергеевич, вот так и так, хор Гришина. Я говорю, давай. И мы его взяли на городское содержание. И так сохранился до сегодняшнего времени хор Октября Гришина. И сейчас он на городском содержании, кстати, да. И он процветает. А ведь могло бы разрушиться тоже сокровище, ведь сокровище. Но ведь творческий коллектив с таких лет возрастает и до взрослых. А если его проявить, знаешь, сколько лет надо, чтобы еще создать по новой такой коллектив. Александр Серафимович, сейчас так часто мы слышим, нет денег. А в то время это вопрос приоритетов. Вы находили деньги на культуру, вы находили деньги на жилье. Как можно распределять эти приоритеты? Была правильная финансовая политика, и поэтому мы на все находили средства. Но финансовая политика в стране была неправильная. Нет, у нас вы в городе. Имеете у вас в городе, то есть вы сумели выстроить это, да? Конечно, потому что иначе бы у вас что же получилось-то? Будучи мэром, чтобы, например, найти средства с федерального бюджета, я доходил до Виктора Степановича Черномырдина, просил, письма приносил, он подписывал, и я напрямую
получал город Пенза с федерального бюджета средства на строительство, например, Бауманского путепровода, на строительство жилья, где когда мы сносили очистные сооружения, отселяли зону, находили средства на эти цели с помощью правительства Российской Федерации. Ну, то есть, выражаясь по-простому, вы выбивали эти средства. Ну, в общем-то, да. Пускали в ход свое обаяние. Мне Да. кажется, вам никто не может отказать. Вот вы такой человек, а это ведь очень важно, личное обаяние, правда? Да. Вот я хочу вернуться к вопросу памяти, о памятниках, да. Ну, кстати, при вас очень много в городе возникло и таких вот серьезных. Современник построили, по-моему, при вашем участии, да? Современник я Вот вам, пожалуйста, строил чей памятник. Прораб Калашников. Даже так, то есть Да, вы начинали начальник строить еще... участка Калашников, да, он при мне начинался строить, и потом в 1977 году он был сдан в эксплуатацию. Онкологический диспансер, по-моему, тоже строился при вашем участии. Но началось до меня, а потом, когда уже будучи главой города Пензы, вводил его в эксплуатацию я. Ну, наверное, началось в советское время еще, В советское время, да. А вот завершить вот в это время... А мы завершали его в это время. Да, экономической этой разрухи, вот это вот важно. Но я хочу немножко другой памятник. Люди, конечно, помнят. Кстати, когда я говорю вот эти слова, я вспоминаю эпизод, связанный с моей коллегой Надей Семеновой. Вы ее, конечно, знаете. У нее Надя Семенова. Надежда Уделова. Да, Надежда Уделова, девичья фамилия Семенова. Она написала про свою дочку материал в газету. А дочка была маленькой, в садик ходила. И, в общем, прошло много времени, дочка в одно прекрасное утро просыпается, у нее настроение плохое, в садик неохота, и она, значит, решила к маме придраться и говорит: а ты зачем про меня в газете написала? Надя говорит: да это когда было-то? Она говорит: а люди помнят. Люди все помнят, конечно. Но люди тоже не вечные, память-то надо оставить, книжку надо писать вам. Я знаю, что вы уже начинали с Юрой Сусловым, помните? Помню. Юра Суслов, царство ему Юрий небесное. Александрович. Юрий Александрович, да, своеобразный был человек, талантливейший журналист, и не зря вы, наверное, его выбрали, или как случилось, что вы все-таки начали работать над воспоминаниями об Аме. Он был инициатором, или вы сами, не помните? Инициатор был Александр Иванович Марынов. Александр Иванович, вот Да. он, я его зову хранитель памяти, вот о советской Да. эпохе, кстати. Да. Интересно. Ну, вы не завершили. И что дальше? И как? Вот куда это вот? Пока никак. Пока никак. Александр Серафимович, ну я вас умоляю. А вот сейчас, кстати, наш губернатор, он же историк по образованию, Олег Владимирович, и он поддерживает все проекты вот по изданию книг, которые вот сохраняют историческую память. Вы как-то впишитесь в этот процесс. Он очень поддерживает город Пензу, поддерживает Пензенскую область, старается, чтобы в Пензенской области все было по правилам, по закону. И для этого он делает очень и очень много. Ну так впишитесь в этот его проект. Посмотрите, уже вышли книги памяти Зубкова, Мясникова. Вот-вот будет презентация книги, да? Евгений Семенович Попов постарался, собрал все, и еще мы, наверное, будем об этом говорить. А вы бы сделали все-таки книгу об Аме, об этом времени. Время-то какое было, необыкновенно сложное. Да, ну вот все-таки мне интересно, вы сами ушли с поста мэра или… Значит, Вот в интернете написано: добровольно покинул пост, когда вот объявили, что выборов не будет. значит, городская дума изменила устав, где в уставе не стало, что мэр должен избираться всенародно. А его должен представлять кандидатуру мэра губернатор Пензенской области. И городская дума утверждала эту кандидатуру. Ну, то есть, по сути, назначали. Да, и когда вот это убрали, я поэтому взял и, в общем-то, ушел на другую работу. Вот какой вы отчаянный. Вас бы, может быть, и назначили, еще бы поработали. Во-первых, у вас один брак, да? Насколько я... Алла с вами остается, и она героиня, она декабристка у нас, да? Вы работали на БАМе 10 лет, 12 лет Мэром города. мэром города. Потом, по-моему, лет 9 вы работали в Большой Волге, строили дороги, да? Большой Волге, да, 8 Вот лет. тоже ведь много вы там настроили? 7 регионов, 3200 линейных километров, которые мы, Большая Волга,
содержала, капитально ремонтировала, строила новые мосты, новые дороги, новые путепроводы. Ну, какой памятник вы там себе, какая дорога построена под вашим Ну, в общем-то, вот мне мост? запомнился это 695-712 километр на Рязань-Самара. И вот там как раз вторая полоса долго не работала, не была построена. Вот ее мы тогда построили, сразу стало в Городищенском районе, построили, и дорога намного стала лучше и быстрее двигаться и в обе стороны, что на Москву, что на Самару. Я бы там поставил табличку, написал: эту дорогу построили под руководством Калашникова. И таких табличек, по-моему, по городу можно наставить очень много. Да? Это построено, это сделано. Вы созидатель. Я очень люблю это слово. Вот прямо вот с юности, я когда пишу про людей, я оцениваю: созидатель или разрушитель, или нейтральный человек. Вот вы вот на всех своих постах вы созидали, вы строили. И я знаю, что девизом, вы не раз озвучивали это в интервью, девизом вашей жизни было, и вот в начале «меньше говори, больше делай». Меньше говори, больше делай. Ну а сейчас-то вы советник губернатора, и вам приходится говорить, как вы справляетесь. Ну, в общем-то, ну как... Расскажите об этой работе. Ну, не всегда, в общем-то, но Олег Владимирович внимательно слушает, прислушивается к моему мнению. Ну, в общем-то, и принимает в основном он сам решение, но всегда он принимает правильное решение. Это удивительный человек, который любит Пензенскую область. Он долго стремился к должности губернатора Пензенской области. И сегодня он старается делать Пензенскую область успеваемым регионом, чтобы в этом нашем Пензенском регионе строилось как много дорог. Дороги ремонтировались, Ой, дороги, да. содержались, и в этом направлении делается очень и очень много. Уж кто, кроме вас, может оценить дороги? Вы же автолюбитель, Ну, в общем-то, короче вы же говоря, гонщик. я в основном, да, автогонщик, а в основном я сам же за рулем ездил. Делается в направлении дорог сегодня Олегом Владимировичем очень много. Ну, вы когда едете, вы это чувствуете? Вот, что, дороги, Да, ну а нормально. как же я не чувствую? Ну, многие Чувствую, говорят, я да. вот на такси часто езжу, да, водители говорят, что да, дороги у нас вот И нормальные. он руководит областью так, чтобы людям жилось тепло, светло и уютно. Значит, в общем, вам приятно быть советником, да? Ну, в общем-то, ну а кто-то отказывается. Самое главное Давай то, что совет. одним из первых, кого он назвал советником к нему, это был я, Калашников Александр Серафимович. Ну, то, что он создал вот этот... Когда он только приехал и вступил в свою должность. Ну, а куда вы свою энергию-то деваете? Я вижу, что вы же человек, который делает. Ну, как, Чем вы сейчас делаете? я, во-первых, вот Футбол я играете? советник губернатора, председатель Федерации футбола Пензенской области, председатель общественного совета города Пензы. В общем, много, так что хватает дел, хватает времени на то, чтобы этими делами заниматься. Александр Серафимович, а вы знаете, о чем думаю? Вот у вас будет юбилей. Юбилей БАМа и ваш юбилей. Я не знаю, мужчины называют дату-то, нет? Вы назовете? Ну, вы журналисты лучше знаете. Нет, это Ну, индивидуально. в общем, получается так, что в этом году, 8 июля, исполняется 50 лет на начало строительства Ну БАМа. да, это мы с этого начали. И Калашникову Александру Серафимовичу в этот день исполняется 75 лет. Вот так вот. А вот если вы не поедете на БАМ отмечать, где вас, конечно, чествуют, а может быть, вам бамовцам собраться и отметить тогда в Пензе, Ну, в устроить такой праздник? Много в этих общем-то, людей пока сейчас? еще окончательное решение мною не принято, как лучше быть. Придет время, определимся. Ну, в принципе, это реально. Вот бы вы отметили свой юбилей, собрав вокруг себя бамовцев и устроив какой-нибудь праздник прямо на площади в Пензе. Вот было бы здорово. Я буду этого ждать. Не попала на БАМ, но все-таки поселок назвали Февральском, а я Февралева. Вот, может, я там бы осталась. Вот. Но, может быть, я увижу вот этот праздник, на котором соберутся все бамовцы. Дай Бог. И порадуюсь за всех. Огромное вам спасибо, Александр Серафимович. Огромное Здоровья! Здоровья, счастья, благополучия всем жителям Псурского края. На этом мы разговор заканчиваем, чтобы продолжить его потом еще раз, или два, или три, покуда будем живы. У камина разговаривали сегодня Светлана Февралева и Александр Калашников.